Здравствуйте все, мои дорогие подписчики и новые гости канала. Кто меня не знает, меня зовут Юлия. Я приглашаю вас ознакомиться с моим каналом. И если вам понравится, оставайтесь с нами. Добро пожаловать. У нас на канале очень тепло. А сегодня у меня первое видео, которое уже с новогодней атмосферой. Я тут прямо на полу инсталлировалась под елочкой, чтобы вселять в себя и в вас новогоднее настроение. И, конечно же, будем наслаждаться новой песней Димаша Кудайбергена. Я ее слышала кусочек. Я слышала сначала сэмпл, который Игорь Крутой напел, в Инстаграме выкладывал. И потом слышала, собственно, у Димаша в Инстаграме фрагмент этой песни. Сейчас будем слушать целиком и потом поговорим. Это центральное телевидение. Мы продолжаем свою работу в прямом эфире. Ну и прямо сейчас обещанная премьера. В прямом эфире центрального телевидения на нашей сцене артист, чей голос покорил весь мир. Димаш Кудайберген, Игорь Крутой. И это их новая песня, которую вы услышите первыми. На закатном берегу место нашей встречи, а над берегом кружит стая птиц. Словно в первый раз я стою сейчас здесь на берегу, но знать не могу, где же ты, с кем же ты? Я скучаю по тебе, по твоим глазам и по твоей улыбке. И сюда назло судьбе я приду опять нашей встречи ждать. Для кого-то так легко, для меня так сложно жизнь свою начать с чистого листа. Я так не могу здесь на берегу, веря и любя, я дождусь тебя. Где же ты? С кем же ты? Я скучаю по тебе, по твоим глазам и по твоей улыбке. И сюда назло судьбе я приду опять нашей встречи ждать. На закатном берегу место нашей встречи. На закатном берегу я скучаю по тебе. Игорь Крутой, Димаш Кудайберген, спасибо вам огромное. Клевая, классная песня. Спасибо, Димаш. Спасибо огромное. Спасибо. Димаш, я так понимаю, скучаю по тебе. Это ты поешь своим фанатам и всем поклонникам, которых ты вживую уже не видел, наверное, огромное Да, но количество. зато они его в эфире центрального телевидения сейчас увидели здесь на нашей сцене. Вот, вам огромное спасибо за предоставленную возможность. Да вам огромное спасибо за песни, которые вы нам дарите во время этой чертовой проклятой пандемии. Вам спасибо, потому что точно. сложилась уже традиция, что мы премьеру приносим вам, и вы первые показываете, тем более эту песню на стихи Игоря Николаева в исполнении Димаша. Я надеюсь, она полюбится. Я в этом уверен. Спасибо вам огромное.
Ну что, дорогие друзья, скажу свое впечатление. Песня красивая, мелодичная. Уже я была к ней готова, потому что слышала, да, уже фрагменты, как сказала. Спасибо большое Игорю Крутому и Игорю Николаеву. Игорьки молодцы. Спасибо вам. Ну что хочу сказать, что меня удивило в этот раз в Димаше. Мне было интересно, что, когда я услышала фрагмент этой песни, я думаю, ну это Игорь Николаев и Игорь Крутой. То есть это такая приятная, хорошая русская такая, в жанре русского попа песня. Я вот услышала, ничего такого, вот как сказать, экстраординарного. Но я понимала, что Димаш ее споет так, что это будет во всем мире очередной хит, как минимум среди Диарс, потому что это Димаш. Так вот, чем меня удивил в этот раз Димаш? Конечно, мы уже слышали невероятный спектр его вокальных, да, украшений. Здесь у него были очень красивые низкие ноты, и было довольно много хрипотцы. В вокале это называется штробас, когда такая вот идет легкая хрипотца на низких нотах, на таких спокойных. И это добавило песне, ну, такой чувственности, да, такой вот интимности. Как обычно ювелирно это делает Димаш, из тихих, плавных, очень чувственных таких вот едва уловимых, да, каких-то звуков и нот он переходит, он раскачивает всю эту энергетику, и он переходит в высокие ноты, в сильный, в грудной голос, в головной голос, то есть он использует все возможные вокальные приемы. И на его вокализах меня всегда пробирают мурашки и слезы. Здесь, когда перешел он в головной голос, да, в академический вокал, ну, меня пробило на слезы, потому что если бы эту песню спел кто-то другой на нашей вот СНГовской эстраде, это была бы просто красивая песня, неплохая такая песня, приятная такая про любовь, вот, скучаю. Но когда это делает Димаш, это, конечно, вообще сшибает с ног и мурашки, и слезы, и все на свете. Потому что, опять-таки, все с душой, все ювелирно, все как-то идеально. И после этого шикарного вокализа вдруг в конце такой практически речитатив, опять с применением вот этого низкого голоса, штробаса, хрипотца, очень чувственно. Как вот Диарс шутят, да, когда в Инстаграме Димаш выставляет фотографии с бородой, они, ой, за пандемию-то уже возмужал наш Димаш, джигит такой настоящий, Димаш ага. И здесь как будто бы действительно он показал, что вот не просто я принц юный такой вот айдол, да, как корейский айдол, тут казахский айдол, а я мужчина, прям вот такой взрослый, с таким глубоким, надежным, крепким стержнем внутри. Также мне хотелось сказать про премии, в которых Димаш принимает участие. Вы меня, возможно, поругаете, скажете, что я не хорошая Диарс. Во-первых, у меня действительно очень мало времени следить за этим. И во-вторых, я не знаю, получится ли у меня вам объяснить, но дело в том, что когда вот я открываю много из каналов, которые рассказывают подробно про премии, там новости про Димаша, я этим не занимаюсь, потому что уже достаточно каналов, да, и пабликов на эту тему. Когда я открываю, вижу в новостях, что вот такие-то номинанты, никого не хочу обидеть, просто рассказываю свое чувство. Вот такие-то номинанты участвуют, и вот премия «Виктория», поднимается на сцену певица Зиверт, и второй идет Димаш. Но я просто даже не стала слушать, потому что я ничего против Зиверт не имею. Это прикольная певица, я в Смуле одну песню даже ее пела, такая мелодичная, очень современный такой вокал. Ну, понимаете, когда я вижу Димаша и всех других, лично для меня, например, совершенно неприемлем никакой конкурсный формат вот, участия Димаша в конкурсе. Я просто как-то воспринимаю Димаша как отдельную единицу, отдельную личность, совершенно самостоятельного, самодостаточного, более чем самодостаточного, великого, гениального певца, которому не нужны конкурсы. И даже если это конкурс на лучшую какую-то песню, но понимаете, Димаш «В лесу родилась елочка» споет, и это будет
прекрасная песня, это будет шикарная песня. Ее можно будет выдвигать сразу на песню года и так далее. Вокалист добавит, и вот споет с хорошей аранжировкой Елана Бекчурина. И будет у нас такая елочка, которую мы никогда не слышали. Поэтому простите меня, если я не освещаю как-то в Инстаграме или вот в Ютубе именно все вот конкурсы, премии, что когда я могу по времени прозевать даже что-то. Я, бывает, не открываю Инстаграм или Ютуб несколько дней. Но от этого мое восхищение Димашем никак не преуменьшится. И, конечно же, новые песни я жду с нетерпением, чтобы послушать, как он поет. И с не меньшим удовольствием переслушиваю старые и тянусь за ним вот так вверх, куда-то прям за макушку так себя тяну, забываю о проблемах, подпеваю как могу. И он меня очень сильно вдохновляет и расправляет прям легкие, заставляет и петь лучше, и чувствовать себя лучше, и жить радостнее. Поэтому я благодарю всех, кто со мной посмотрел, но не забываем пойти и посмотреть обязательно, и каждый день смотреть на канале Димаша, чтобы у него добавлялись просмотры. Обязательно подписываемся, кто еще не подписан, ставим лайки. Не мне говорю, а Димашу. Кто хочет мне, тоже добро пожаловать. Все, до новых встреч. С кем же ты? Я скучаю по тебе.